Доброго утречка. И велик подарили. 9 июля сегодня. Любашке подарили вот такой велосипед Да. на будущий день рождения, да? Это мне родственники подарили. Он сначала еще был сломан, но мне дедушка починил. Он, кстати, еще с подножкой, вот. Он от таких-то глубоких вообще не ставится. Да, все, мы поехали А в вот город. тут, кстати, каталась. Тут каталась, вот Да. оттуда мы идем. Пойдем. Я его в город хочу потащить. Пошли мы. Сегодня у нас четверг. Ребята, если вы будете на нем кататься второй раз, я там предлагаю там не ехать. В городе мы были только в понедельник. Поэтому надо сходить. Посмотреть, что у нас там в квартире происходит. Санек по-прежнему живет у бабушки. Домой не хочет. На улице сегодня прекрасная погодка. Тепло. И такой прохладный ветерочек дует. Комфортная такая погодка. Ну, жарко. Днем до 27 обещают. Это музыка играет. А как крапива-то Там крапива же, конечно. Ой-ой-ой-ой-ой. По мосту крапива. И что делать? Сейчас как-нибудь пойдем. Это был квест. Поднялись мы в эту гору. Такая вот здесь крапива. Там вообще узкий проход. Никто ее не рубит. Ну, убирает. Фу. Дорожки вообще нет. Все затянуло. Ну, мы поднялись. Да, Любашка? Вот это вот джунгли. Джунгли, настоящие джунгли. Крапивы. Все, теперь просто гора. Высоко-высоко пойдем. Обязательно в гору. Да ладно, сейчас я возьму велосипед. Давай вместе покатим. Ну, Давай. давай, ты за одну ручку, я за другую. Я за кресло еще. Вместе-то легче, да? Да. Одно это тяжелее. Да. Ребята, а вы бы все хотели такой велик? Привет всем еще раз. Ну, давай, спрашивай, что хочешь спросить. А это вы все хотели... Мама, вы все хотели же такой велик? Пишите в Ну, комментариях. наверное. Девочки, а не мальчики. Девочки, вы хотели себе такой велик? Да. Я вот давно мечтала такой велик. А у меня тут старый фрегат. Ну да, он уже маленький. Да, уже. Это мне больно очень. И подножки нету. Надо мечтать, мечты сбываются. Да. Все же родители говорили. Красиво мечтай. здесь у нас. Красивые дома. Территории такие ухоженные. У людей. Люди косят. Давай, кати одна. Тут ровная дорожка. Сама ведь катит сама. Для того надо велосипед в город, что катит сама. Я сказала, что я не покачу. Тебе говорю, надо, ты и кати. Вот. Выходим в гору уже почти. Все катит сама. От самого дома, только я ей там помогла. Где крапива была по мосту. Передыхай, передыхай. Передохни. У меня сердце бьется. Сердце бьется. Ну-ка, дай. Ну-ка. Как бьется сердце. Давай. Давай помогу чуть-чуть. Ты за одну ручку, я за другую. Вдвоем-то легче. Все уже. На финишной прямой. Все, мы это сделали. Да. Тяжело, Любашка, было? Да. Вот сейчас какой-то тигр. Я отдохну. Березка красивая. Все? Это уже наш дом недалеко. Вечерочка.
Вот у нас уже первые огурчики. Вообще вкусно. 2 огурчика сорвала, но там еще их много. Они... Но почему-то горький огурец. Вообще горький. Да. Ну вот и ничего, кабачки. Первый урожай. Собрали, значит, 6 огурчиков, 1 съели. Тут Любашка 1 покусала. И 3 кабачка. Молоденькие кабачки завтра на завтрак буду жарить.